Про перебіг антитерористичної операції ми поговоримо з одним із найбільш обізнаних у цьому питанні людей керівником центру військово-політичних досліджень та групи інформаційний спротив Дмитром Тимчуком. Пане Дмитро, доброго вам ранку. Дякую, що звітали до нашої студії. У вас е, на сьогодні ви маєте майже 112 тисяч е, постійних читачів у соцмережі Фейсбук. Так а це ж напевно навіть більше ніж переважної більшості українських друкованих видань. Ось ви відчуваєте повну відповідальність за кожне своє слово за те, що ви там Вашу діяльність там, ну да, так, це понимание не одразу прийшло, конечно. Ну в общем-то від уже после наверное, 20 тридцяти тисяч убедился, що каждое слово надо взвешивать и, в і то особенно контролювати и і бути осторожным в різних оценках, тому що одразу резонанс какой то скажіть. Деякі аналітики стверджують, що антитурористична операція вона зумиснув затягується і це якось пов'язано з президентськими виборами. А на вашу думку ця операція дійсно би йде як потрібно? Понимаете, мы, то есть группа информационного сопротивления, очень долгое время, по крайней мере, пока шли события в Крыму, смотрели на ситуацию с точки, ну, скажем так, с уровня командиров среднего звена, офицеров среднего звена. Так. И, в общем-то, то есть когда не всегда на этом уровне воспринимаются планы и, в общем-то, мотивы высшего ну, военно-политического руководства. Сейчас мы стараемся в -то, оценивать ситуацию в целом, у нас его, по слава богу, есть. И в общем-то я на данный момент не могу утверждать, некоторые говорят, что сливают, а то. На самом деле проблема другого характера. И, в общем-то, во-первых, надо понимать, что наши силовики оказались не совсем готовы к таким, в общем-то, операциям. Да. Во-первых, постреволюционный Майдан не дает самим силовикам какой-то консолидации. Мы видим, что местные силовики себя ведут по одному не очень хорошо, они не лояльны в власти в своем большинстве. Вторая часть, которая вроде и лояльна, они испытывают психологические проблемы, в общем-то, когда приходится работать в таких условиях. Они психологически не готовы к таким операциям. Россия, которая в общем, сейчас очень жестко действует, всегда жестко действовала. Она тоже поначалу прошла очень, ну, и первую, вторую, и вторую Чеченскую войну. Абхазію перед тим, як начить карта формутувати вода та імінна е, ударні сили для так. проведення таких операцій. Ми цей топитока тільки робату, і слава богу, он не такий кровавий, як у Росії. Пане ну, дивіться, бійцям, які беруть участь у ці антитерористичній операції, їм доводиться наражатися на тактику ворога, так коли той прикривається мирним населенням. Невже у світі не розроблена якась протидія такій тактиці? Що робити в такому випадку? В таком случае нужно работать с местным населением. Понимаете, вообще, конечно, есть, в общем-то, две категории людей из мирных жителей, которые да. выходят и помогают, в общем-то, тем же террористам в качестве живых счетов они участвуют в штурмах в каких-то там акциях по блокированию войск и так далее первая прослойка это в общем-то люди ну проплаченные, то есть которые получают за это деньги да. и учитывая, что вообще Донбасс депрессивный регион, найти на самом деле достаточное число маргинесса представителей там люмпенов, которые способны, готовы там за тысячу гривен сделать что угодно, не так сложно но вот в частности после событий в Одессе все больше выходит на улицу ну в Мариуполе мы видели, когда люди в общем-то Выходили, тоже там представители не, далеко не интеллигенции, так. это в основном, но они уже по идейным соображениям. С ними нужно работать, ну, на самом деле нужно было работать вчера. Никогда Украина не боролась за и души Востока. И, в общем-то, сама идея украинской государственности там не настолько крепко ну, укоренена, как в центральной Украине или западной. То есть, а сейчас в экстренных условиях необходимо, ну, сейчас нет возможности их как-то с ними разговаривать, объяснять им какие-то идеологические вещи, заменять вот эти стереотипы российской пропаганды, которые у них в голове. Поэтому сейчас, очевидно, нужно идти на диалог как раз вот с этими представителями, скажем так, мирного населения, с террористами договариваться бесполезно. А вот мирное население, которое сейчас поддерживает террористов, объяснять им, почему этого не надо делать. Ну, в интернете, в мережо определенно сотни снимков, боевики у урезаны